Совсем. У нас линейка моек, в принципе, рынок моек это 4 как бы, класса. Основных это так называемый Prima, Optima, Maxima и специальные. То есть как у нас, скажем так, терминология в компании принята. Это в зависимости от типа работ. То есть вот эти вот пятерочки это 80% примерно рынка. И при работе 1, 2, 4 часа в день. Профессиональная работа, да? Собственно, у нас была модель PHP 5.14, очень сильно похожая вот на эту модель. Это модель, правда, 6.14, но для целей демонстрации решили поставить их рядом. Модель 5.14, единственное, что тут немножко другие материалы, нет регулировки. Вот. Но в целом она дает представление о том, как выглядела 5.14, предыдущая модель, и новая модель, две модели запустили 5.65, 5.75. Что сразу бросается в глаза, эта форма намного более удобная для транспортировки, для хранения, поскольку тут, собственно, очень тяжелая непонятная ручка. Здесь сама мышка полегче, металлическая рукоятка для того, чтобы удобно транспортировать мощь. Работать можно горизонтально, в вертикальном положении. Здесь специально стоит пространство для того, чтобы поставить на различную водоснастку, вроде пенообразователя и так далее. Комплект, то есть полностью поставляется в таком виде, все готово из коробки, шланг анодированный, штуцы входной из латуни. Модель 5.65-5.75 отличается, 75 отличается тем, что у нее есть вот здесь какой-то модельная регулировка давления. Собственно, и второе отличие это материал насоса модели 5.65, которую вы видите. В ней насос из анодированного алюминия. Модели старшей 5.75 насос из латуни. Собственно, новая модель достаточно более удобная в транспортировке, в работе, достаточно, естественно, производительная и доступная по цене. Вот эта модель стоит 33 990 рублей с НДС. Более старшая модель 5.75 стоит 39 990 рублей с НДС. Часто спрашивают, что означает вторая цифра, поскольку система наименований Bosch всегда очень предельно логична. В данном случае, например, цифра 14, то, что было 5.14, 6.14, это обозначало рабочее давление в бар, то есть 140 бар. Здесь же используется немножко другой параметр, используется так называемый очищающий фактор. Это произведение, кажется, расхода воды на давление. И получается цифра, и то это, если перемножать, это получится очень приблизительно. Вот в этой получится 63, если мне не знает память, но решили округлить для красоты, называли ее 65. Вот. И для тех, кто у нас еще здесь присутствует, наших дилеров, до конца ноября эту мойку можно заказать и получить насадку пенообразователь в подарок. Вот. Насадку пенообразователя серьезный подарок. И самое главное, что еще тоже нужно знать, к сожалению, визуально не совсем как у меня получится показать, но если мы попытаемся подключить какие-то принадлежности от старых моек, вот от этой серии модели новой, то у нас это не получится делать, потому что немножко разные разъемы, но для таких случаев доступен для заказа специальный переходник. Какое-то время мы тоже его будем давать дилерам бесплатно. Керхеровская подходит? Новые они между собой. То есть новая оснастка, вот эта вот, да, она вот только вот в этой линии 65-75. Керхеровские официальные. Неофициально, если очень хочется, то можно выключить все что угодно.